бабочка и цветок. Жили-были цветы на поляне. Все цветы были белыми, а он оранжевый. И его всегда дорослили. Как-то раз на поляну пришли гусеницы и всех съели. Братища! Бабочка летела и услышала, что кто-то плачет. Что случилось? Я остался совсем один. Они меня дразнили, но я их все равно люблю. Я, кажется, знаю, что делать. И бабочка позвала своих друзей муравьев. Конечно, поможем. Муравьи раздобыли зернышки ядовитых цветов. Посадили их вокруг нашего цветочка. Вырос белый и больше оранжевого не дразнил. Когда слизняки пришли во второй раз, они очень удивились. Ай-яй-яй, не обижай маленьких. Мы это фильмы снимали. Серая Белина. Ева Пальчевская. Катя Жидаева. Чубарова Вероника. Акимов Даня.